Скажем, друзья, еще раз слава нашему Господу, который стал нашим Господом тогда, когда Он нас нашел, когда нам открылся, и мы поняли, что мы не просто так на земле существуем, откуда-то взялись, а Бог нам дал жизнь, дыхание, и до сего места нам помог. Слава Ему! Я прочитаю место Священного Писания, очень хорошо знакомое, наверное, начиная от маленьких детей и пожилых. Это 3 глава Евангелия от Иоанна, 16 стих. Здесь написано так. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Я хотел бы обратить наше с вами, друзья, внимание на первое выражение, где написано «Ибо так возлюбил Бог мир». Когда мы читаем это же послание, только 13 глава, вернее, это Евангелие, написано так, 1 стих. «Пред праздником Пасхи Иисус, зная, что пришел час Его перейти от мира сего к Отцу, явил делом, что, возлюбив своих сущих в мире, до конца возлюбил их». Сегодня и вчера, и 3-го дня люди говорят о любви. Люди ее хотят, чтобы их любили, чтобы быть любимыми, или, как говорят, любить тоже самому. Они сочиняют стихотворения, пишут псалмы, много всяких каких-то песен таких хороших. Но здесь речь идет, друзья, не просто о любви какой-то абстрактной, поверхностной, а любви на деле. И сегодня говорилось о нашем Господе, о том, чтобы мы были благодарны Богу. Я хочу сказать, друзья, человек, который понял этот стих, который принял его в свое сердце, ему не надо говорить, что ты должен благодарить Бога. Он по-другому жить не может, потому что его Бог так возлюбил. Отец, когда посмотрел на эту землю, посмотрел на людей, что их ждет впереди, он сильно воскорбел. Он любил человека, которого он создал. Несмотря на всю непригодность, несмотря на все то зло, на все мысли нехорошие, он любил этого человека, которого создал. Ибо так возлюбил Бог мир. Много с вами говорим о любви, правда ведь? А хочется спросить, а как ты любишь? Как я люблю. Мы говорим, надо любить, мы должны любить, любовь от Бога, все это нужно. Мы сегодня проверим, друзья, на основании того, что здесь было прочитано, сказано уже братьями, еще немножко, чуть-чуть я дополню. Проверим, насколько мы любим, и так ли мы любим, как это хочет Бог. Понятие любви у людей, к сожалению, разное бывает. Одни понимают так, другие иначе, но все говорят о хорошем. Я приведу очень простой пример. Христа однажды спросили люди, не один раз его спрашивали, какая наибольшая заповедь? Он сказал, возлюби Господа, Бога твоего, всем сердцем, всей душой, всей крепостью твоей, всем разумением твоим, и добавляет, и ближнего, как самого себя. Кого бы сегодня не спросить у верующих на земле, в любом собрании, ты ли ближнего любишь, конечно, люблю. Жену любишь? Конечно, люблю. Мужа покоряешься? Конечно, да. А спросить, а как? Как? Настолько так, как это говорит Бог, как к этому призывает Бог. Ты ближнего любишь, как самого себя? Или просто любишь, как получается? Иногда скажу грубо, иногда позавидую, а иногда пройду мимо, не обращав внимания, а иногда чуть-чуть посужу за спиною. Но я все равно же его люблю. А Бог говорит, такая любовь не нужна. Бог не призвал к такой любви. Бог не просто полюбил человека и смотрит на него и любит человека. Он Сына Своего послал,
и говорит: сын, чтобы спасти этих людей, нужно умереть. Тебе умереть. Христос не пошел исполнять должное. Он тоже любил человека, которого они творили вместе с Отцом, через которого все веки были сотворены этим Сыном Божьим. Он тоже любил человека, и Он страдал, написано, добровольно. Он любил человека. Он любит человека, любит тебя и меня. Но я хочу сказать, друзья, нет что такое, что должно бы затронуть наше сердце, проникнуть в наше сердце, а именно написано: «Любовь Божия излилась Духом Святым в сердца наши». Слава Богу! И мы благодарны за это Богу, но цель Господа не для того, чтобы там ее в сейфе там сохранить и говорить: «Господи, я это сохранил, Ты меня возлюбил, Дух Святой послал». Бог не для этого послал, чтобы мы там хранили и держали, а для того, чтобы в нашей жизни самому отобразиться. Вторая заповедь «возлюби ближнего» не работает без первой, а первая заповедь не имеет силы без второй. Не просто любить Бога, а всем сердцем, всею душой и крепостью, разумением. А вот так, как получается, Богу не надо. У Ефесской церкви тоже были отношения с Богом, и неплохие довольно. И на первый взгляд там не найдешь никакого идолопоклонства, никакой ереси, никаких лжеучителей нет, учения Валаама, Николаитов нету там. Но там взаимоотношения с Богом, они уже стали не такие, какие были в начале. Как Господь к Израилю говорит, что когда ты был юн, я любил тебя, а сейчас поменялись отношения. Я снова увлеку тебя в пустыню и буду говорить к сердцу твоему. И там будешь петь, как в дни юности, как день выхода твоего из Египта, потому что сейчас ты не так поешь. Сегодня ты не так проповедуешь. Ты сегодня не так молишься. Ты сегодня не так читаешь Слово Божие. Ты не так спешишь в собрания. И ты не так любишь ближнего. Ефесская церковь, что с тобой произошло? Почему твое сердце не горит, как и горело раньше? Почему любовь к ближнему не такая, как была раньше? Что с тобой произошло? Внешне ничего, внешне не подкопаешься. Я хочу сказать, и к фарисеям тоже особенно не подкопаешься. И постятся, и молятся долго, и милостыню дают, и в храм ходят, и Тору читают. Не подкопаешься. Но Бог видел там, что нету того, чего нужно. И поэтому, говоря о Боге, друзья, мы должны понимать, Бог не просто хочет дать и давать нам. Он хочет, как сегодня говорилось, вселюсь в них и буду ходить в них. Бог хочет в нас ходить. Бог хочет отобразиться в нас. Как отобразился в апостоле Павле, который говорит: я уже умер, меня нету, во мне живет Христос. И это действительно так было. Тех, которые Христовы распяли плоть со страстями и похотями, они распяли свою зависть, они распяли свою гордыню, они распяли свое превозношение. Они любят ближнего, как самого себя. Удивительный человек Давид, о котором часто вспоминаем, часто говорим. Удивительный человек. Удивительный, потому что в сердце было то, в чем сегодня мы с вами должны нуждаться, искать этого. Несмотря на то, что у него был человек, который, можно сказать, желал его смерти от самой юности. Этим человеком был Саул. Я не буду вспоминать полностью всю эту историю, я думаю, многие в основном это знают, а просто окончание того, когда случилось то, что Саула не стало, как плакал Давид, как рыдал об этом. Не только о своем друге Нафане, о Сауле, как он одевал девиц. Не плачьте об этом в Гефе, не возвещайте на улицах Аскалона, чтобы не радовались дочери филистимские. О ком ты плачешь? А плачешь, Давид? О своем враге? О том человеке, который не один раз хотел тебя убить и кидал копье в тебя не однажды. Ты об этом плачешь. Он действительно любил этого человека. Он любил, он видел, какую дорогу он избрал. Он видел, как он это творит зло и куда он идет, хотя был помазанник Божий. И он скорбел об этом. И когда мы читаем псалмы, неоднократно Давид говорит: «За любовь мою они враждуют, а я молюсь». И даже когда у врага была беда, он постился, одевался во вречище.
можем сказать, разве так возможно? Возможно, друзья, когда Он внутри нас живет. Но только не как квартирант, не как мы ему выделили какую-то комнатку, а когда мы Господа всем сердцем, всей душою. Богу не надо 99,9, как в магазине. Ему нужно полностью. Ему нужно полностью. Сегодня говорилось о двух родных братьях, которые, казалось бы, на почве благословенного дела, казалось бы, да, первородства, благословения отца, казалось бы, хорошее дело, да, благословенное дело. Но у них конфликт был. Один ревновал об этом первородстве и как бы забрать у брата Исав и Иаков. А другому вообще без разницы это было. И случилось то, что случилось. Сегодня читалось об этом. И опять же, друзья, об окончании истории той, когда они встречаются вместе. Тот, который делал бартер со своим братом, который не любил Исава, он не любил Исава. Ему нужно было первородство. А уже то, что этому не достанется, неважно, главное мне, чтобы было. Главное, чтобы мне было. Вот что сегодня, друзья, часто является мотивом в нашей жизни. Духовный эгоизм. Мне нужно благословение. И нашел этот случай, когда голодный тот пришел и говорит, дай мне первородство, я тебе дам покушать. Бартер такой сделал. А тот, возьми первородство. Ну и что ты с этим первородством будешь делать? 20 лет будешь служить там, у дяди, у своего тестя, и будешь видеть и жиру, и обман, все это будешь видеть. А как же благословение? Оно что, оно не работает? Можем сказать, стада, там еще что-то, да, но какой ценою? И казалось, вот как сегодня уже звучало, все было у него, да, 2 стана, а чего-то нету. Взаимоотношения с братом, они не такие. Он стал плакать. Он стал бороться с Богом. Что такое бороться с Богом? Бог против него пошел. Против того, как ты благословение забирал у родного брата. Я против этого. Это не мой путь, это не мой метод. Я не благоволил к этому. И когда ты обманывал своего слепого родного отца, говоря, что я Исав, я не Иаков, я против этого. Я свидетельствую, Иаков, против тебя, я иду против тебя. Бог боролся с ним. Иаков почувствовал, что Бог уже не с ним. Бог пошел против него. Вот там идет твой брат, с которым у тебя нарушены отношения. Знай, что от этих 2 станов, от всего этого у тебя ничего не останется, если ты не примиришься с ближним. Если ты не примиришься со своим братом. И вот там Бог сломал вот этого Иакова, этого обманщика. Он сломал его гордыню, он сломал все, что было. И он там плакал всю ночь. И когда увидел брата, идущего, 7 раз поклоняется. Я хочу сказать, друзья, не из-за страха, а из-за того, что понял, это брат идет. Это мой родной брат. По крови от отца, от матери. Это мой брат. Я не имел права так с ним поступать. Бог бы разобрался, кому дать благословение и как это сделать. Бог лучше сделает, чем любой мудрый из нас. Поклоняется 7 раз, а тот бежит навстречу. И написано, обнялись они и плакали оба. И мне кажется, это было очень долго. В недоумении этот стан, который был у Иакова, и те люди, они плачут. Это нормальное состояние, друзья, когда братья обнимаются, когда братья плачут. Не с видимой только важностью, а когда это по-настоящему. Как написано, послушанием истине через Духа, очистивший сердца к нелицемерному братолюбию, постоянно любите что друг друга от чистого сердца. Кто сегодня скажет, Господи, я же не люблю. Нет, я люблю. А как любишь? Богу нужно качество. Богу не нужно слова. Написано, ибо так возлюбил Бог мир. Бог много мог бы говорить о любви своей. Он просто ее явил. Вот там на Голгофе, на кресте. Я помню, когда был неверующий, на Украине дедушка с бабушкой мне верующие говорили о Боге. И когда я первый раз встретился с Ним, я не хочу сказать, что я видел видение, но внутреннее было. Он висел между небом и землею. Я это помню до сегодня. Господи, это Ты.
Христос не пришел говорить о любви, ходя по людям, по улицам Иерусалима, Самарии и других. Он пришел явить эту любовь. Богу не надо много говорить. Слов любви или еще что-то. Или ближнему. Я тебя люблю, брат, я тебя люблю, сестра. Покажи на деле. Оно лучше будет. Оно будет лучше. Чтобы мы не просто любили друг друга, а любили сильно, любили по-настоящему. Потому что Бог проверяет. У Него свое мерило, своя мерка. Как написано, измерь храм и поклоняющихся. Бог измеряет мое отношение к брату Корнею, брату Коле, к народу, к другим то же самое. Бог проверяет. И Бог это покажет. Как это? В Ефесской церкви такого не было. И Господь говорит, мне не надо такая любовь. Такое отношение не надо. Это не только отношение к Богу, это там, где теряется отношение с Богом, то там теряется отношение с ближним. Оно взаимосвязано. Оно очень сильно связано. Говорит, если ты не поменяешься, не покаешься, я сдвину светильник твой с места. Мне не нужна вторая любовь. Какая жена согласится на вторую любовь у мужа? Наверное, любовница появилась. Наверное, куда-то на сторону смотрит. Так и Богу не нужна вторая любовь. Я когда уверовал, помню, одна сестра подошла, чувство, видя, как радуюсь Господе, плачу пред Господом. Она говорит, первая любовь, конечно, понятно, наш проходит. Сохрани нас, Господь, друзья, чтобы кто-нибудь такие слова кому-то говорил или себе. Богу не нужна вторая любовь. Как ты возлюбил Иисуса Христа Господа, так и ходи в Нем. Как вы приняли Иисуса Христа Господа, так и ходите в Нем, так написано. Как Павел Его полюбил, и уже будучи пожилым человеком, старцем, и говорит Тимофей, Христос пришел в этот мир спасти грешников, из которых я первый. Он помнил это, что для него Христос сделал, и не забывал. Не забывал в глубине своего сердца. Поэтому я говорю, друзья, Бог хочет в нас отобразиться. Мы говорим о том, что мы перешли из смерти в жизнь. Но там написано, есть, друзья, контрольная лампочка, потому что мы любим братьев. Если ты кому-то завидуешь, кого-то осуждаешь за спиною, в глаза говоришь «я люблю», а за спиной говоришь другое, это неправда. И Бог это знает. Не надо такая любовь. Не надо такая любовь. Возлюби ближнего, как самого себя. Я приведу пример, который меня тронул очень сильно. Я помню, когда еще был молодой, неженатый, посетил семью брат Василия Васильевича Риховского, сестре Тони Риховской. Василий Васильевич, по-моему, где-то был на труде. А с сестрой Тони мы беседовали. Посмотрел еще, как многодетная семья живет. Одни детки приходят, другие уходят. Первая смена, вторая смена. И она мне рассказала такую историю. И говорит, брат Сережа, было время, когда моего Василия, мужа, должны были осудить и дать ему срок. И уже срок, уже дело шло, и уже осталось только еще суд прийти, и чтобы этот срок определили. И, говорит, однажды приезжает Иван Петрович Федотов. И когда стали говорить обо всем этом, и потом встали на колени, и он говорит, Господи, Ты видишь брата Василия, его семью, у него есть дети, у меня детей нету. Вместо него забери меня. И когда был суд, развернулось все от Василия Васильевича на Ивана Петровича, ему дали срок. Я, к сожалению, не помню этой даты. Она назвала дату, день, месяц. И говорит, брат Сережа, я каждый год благодарю Бога за брата Ваню, который положил душу свою за моего мужа. Вот она, друзья, любовь. Нет больше любви, которой кто положит душу свою за друзей своих. А иногда бывает, люди готовы вытрясти душу другого. И так не так, и так не так. Обратим внимание, друзья, почему все-таки грешники так тянулись ко Христу. Грешники, которые действительно настоящие были, крепкие грешники такие. Они тянулись к Нему, не следовали за Ним.
Они следовали за Ним даже не так, как исцеленные. Многие исцеленные даже не знали, кто их исцелил. Спрашивают одного человека слепого: ты знаешь, кто тебя исцелил? Я не знаю, кто исцелил. Я не знаю, кто меня исцелил. Их не интересовало это. А те люди, которые Господь прощал грехи, как женщина, которая упала к Его ногам, которая красивой жизни нажилась вот так, она устала от этой красивой жизни, как и самарянка, то же самое. Думая о том, что жизнь как-то устроится, они встретились с Ним, и Он стал для них самым дорогим и самым любимым. Мы часто говорим, там Мария приходила к гробу, Мария его там сопровождала, Мария Магдалина. А что это за Мария Магдалина? А у нее 7 бесов жило. Это как нужно было на земле жить, чтобы 7 бесов туда вошли в тебя. Но она так полюбила, она от него никуда не уходила. Ни один из учеников утром не двинулся к гробу, а женщины встали и пошли. Они полюбили его. Они полюбили его очень сильно. Слава Ему. Вот так написано: «Ибо так возлюбил Бог мир». Можешь ли сегодня ты сказать? Могу ли я сегодня сказать: я так люблю брата, сидящего здесь? Господи, как Ты заповедал. Я так люблю мою жену, вот как Ты сказал. Господи, как Христос возлюбил церковь. А по-другому можно? По-другому нельзя. По-другому не пойдет. Бог на это не согласен. У Бога есть свое мерило и свое определение. Апостол Павел так говорит: если я что-то делаю, великое даже, проповедую, миссионерством занимаюсь, кормлю голодных или еще что-то, далекие пути совершаем, языками человеческими, ангельскими говорю, а любви не имею, я ничто. Богу это не надо. Не надо такое служение, такое пение, такие молитвы, такие проповеди, такие взаимоотношения не надо. А хорошо, когда это делается, что? С любовью. Я прочитаю одно место небольшое. В «Песне песней» говорится за Соломона о том, какой у него был одр, на котором его носили. Здесь написано так, 3 глава «Песни песней», 7 стих чуть ниже. «Вот одра его, Соломона, 60 сильных вокруг него, из сильных Израилевых. Все они держат по мечу, опытный в бою, у каждого меч при бедре его, ради страха ночного. На сильный одр сделал себе царь Соломон из дерев ливанских. Столбцы его сделал из серебра, локотники его из золота, седалище его из пурпуровой ткани. Внутренность его убрана с любовью черями иерусалимскими». Девицы убирали это, аккуратно сделали. Написано с любовью. Можно сделать аккуратно, чисто, все хорошо. Ну что, без любви. Без любви. Написано: все у вас да будет что? С любовью. Но только не с душевной, не с человеческой любовью, а с той любовью, которой нас Бог возлюбил. Вот эту любовь Он хочет, чтобы она в нас отобразилась. Это возможно, братья и сестры. Это возможно, когда мы не даем места зависти, превозношению, место суду, а говорим: Господи, благослови моего ближнего. Благослови. И поэтому Христос пришел в мир спасти грешников. Он видел, как они устали, бедные, как им тяжело сопротивляться этому греху. И многие уже нажились этой красивой жизни, а силы нету. Вот так бывает и в церкви, не все сильные. Бывают слабенькие, у кого-то что-то не получается. Не суди никого. Бог не дал права судить. Бог положил полный запрет. Не судите никого никак. Потому что есть один судья. Молиться можешь, плакать можешь, поститься можешь. И когда будешь за него молиться, за слабого, Бог тебя укрепит. Так всегда было, слава Ему. И вот эти девицы, они с любовью. Это не потому, что царь, ну а как же, это же надо так, с почтением. Служитель, к нему нужно с почтением. А хорошо, и когда еще и с любовью. Подошли, что-то спросили, где-то помолились. Мы в Дмитровской церкви тоже за вашего служителя молились. И когда братья болели, и Корней то же самое, тоже молились: Господи, благослови. Не потому, что так надо, не потому, что по церквам так сказали, а потому, что это брат. И слава Богу, что мы сегодня здесь. Многих друзей, которые, как мы говорим, старые друзья. В общем, мы по-настоящему старые и по возрасту, и по времени.
но все равно остались Господи. Слава Богу! Слава Господу! И вот так они сделали с любовью, и когда в свое время Давид задумал о том, чтобы у него мысль такая построить храм для Господа, а Господь сказал, что ты мне не построишь, а построит сын твой. Написано так, 29 глава, 1 книга Паралипоменон, 2 стих и 3. «Всеми силами я заготовил для дома моего золото, для золотых вещей, и серебро для серебряных, и медь для медных, железо для железных, и дерева для деревянных, камни оникса и камни вставные, камни красивые, разноцветные, и всякие дорогие камни и множество мрамора». И вот 3 стих. «И еще, по любви моей к дому Бога моего, есть у меня сокровище собственное из золота и серебра, и его я отдаю для дома Бога моего, сверх всего, что я заготовил для святого дома». По любви к дому Бога. Еще дома нету, но он уже полюбил этот дом. Он уже полюбил этот дом, в этот дом будет приходить народ. Да, Давид, тебя уже не будет, но Божий народ будет туда приходить молиться. Кто-то поплакать придет, кто-то порадоваться, кто-то утешиться, кто-то послушать Слово Божие, поклониться. Это будет я по любви из своего собственного, можно сказать, из своего собственного дома, из своей, может, своей казны личной тоже хочу пожертвовать. Что-то из царской, что-то из своей по любви к дому Бога. А можно подолгу сделать. Попросили кого-то что-то там, куда-то поехать. Ну, поехал, навестил. Да, я сделал, да, слава Богу, аллилуйя Богу. А как ты сделал это? С желанием или нет? С любовью или нет? Если без любви, лучше встань на колени. Господи, я не могу туда ехать. Я не могу туда ехать, но мне надо поехать. Мне сказали, надо поехать, но помоги поехать, чтобы ты внутри меня был. Помоги, Господь, в этом. Мы много, друзья, на многие вещи, вот эти заповеди, да, простые, они для нас такие простые стали, что мы на них особенно не обращаем внимания. Особенно не обращаем внимания. Возлюби ближнего, как самого себя. По-другому Богу не нужно. И жену нужно любить, как Христос возлюбил церковь. А по-другому нет. Кто-то скажет, да мы не можем так. Друзья, Бог от нас не требует того, чего мы не можем. Если без Бога не можем, но с Богом можем. Но бывает не всегда хочется. Не всегда хочется прислушаться к жене. Не всегда хочется покориться мужу. Не всегда хочется почитать маму с папой, хотя написано, это благословение твое, юноша. Это благословение твое, девица, почитай отца твоего и мать. И не просто так, ну, да, уважительно скажу, хорошо, как-то что-то, а сам себе на уме. Нет. Сердцем это сделай. От сердца это сделай. И Богу это приятно. Если мы хотим, чтобы было Богу приятно, то пой то, что приятно народу. Говори то, что нужно народу. Делай для ближнего то, что ему будет хорошо. Вот как я привел пример. Иван Петрович пришел и говорит, Господи, забери меня. А брата Васю оставь, у меня нет детей. И она рассказывала, мы с ней вместе с сестрой Тоней плакали. Она говорит, я этот день помню. И сколько она жила, помнила. Вот она любовь. Поэтому написано, ибо так возлюбил Бог мир. Бог доказывает свою любовь тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. А чем ты доказываешь свою любовь? Чем я доказываю свою любовь к ближнему, к брату, к сестре, к служителю, к рядовому, к слабенькому, сильному? Чем ты доказываешь? Чем она выражается? Просто по долгу, просто по обязанности, просто так надо. Не надо так Богу. Богу так неприятно. Официально, вот это вот внешне, оно не надо. А вот отнутри ему приятно. Ему приятно. Ему приятно, когда Иоанн прильнул к его груди. Ему было приятно. И с какой любовью он за них молился. Отче, которых ты дал, я их сохранил, никто не погиб, кроме сына погибели. Меня уже не будет. Сохрани их в этом мире. Они так дороги для него стали. Еще больше, то же самое. И когда он с Петром и говорил, Симон, Симон Ионин, любишь ли ты меня? Больше, нежели они. Конечно, люблю, Господи. Но если меня любишь, паси овец моих. Паси агнцев моих. Если любишь Господа, пой для Него.
свидетельствуй о Нем, трудись для Него. Попроси лепомы полыть, Господи, я это сделаю с любовью для Тебя. Вот они убирают одра Соломона, да, приготовляют, делают с любовью. И Бог отметил это. Не с уважением просто, к царю, как же что, а делали с любовью. И Бог отметил это. Кстати, хочу сказать, те два брата, Исав и Иаков, они не просто там помирились, а потом разошлись, как в море корабли. Нет, нет. Когда отец, уже старенький, давно слепой, умирает, они хоронят его вместе. Они уже не делят ничего. Иаков уже нажился без брата. Я не хочу так жить. Я не хочу, чтобы взаимоотношения были такие, как написано, он что, вот эти чувства родства, что он уничтожил, не было, да? Вот, а потом восстановилось это. Они отца хоронят вместе. И стада были у того, и у другого большие то же самое. И написано, и Исав поселился там, где гора Сеир, чтобы они не спорили пастухи между собой, чтобы мирно жили. Вот так, друзья. И поэтому написано, хорошо там, где живут братья, что? Вместе. Не просто встречаются, а живут. Они живут нуждами, радостями друг друга, переживают радости друг за друга. Вот это настоящее. Настоящее христианство – это настоящий Божий народ. И люди, о которых мы говорим, да они не знают, не понимают, в Бога не верят. Я не знаю, как они что, но они четко определяют, где Христовы ученики, а где нет. Потому узнают люди, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой. Любовь, друзья мои, она никогда не подсчитывает количество добрых дел. Она просто их делает. И никогда не ставит, можно сказать, это на вид кому-то. Я столько сделал, я столько сделал. Нет. А если нужно покрыть, она покрывает. У нас у всех есть что покрыть, правда ведь? А вот обрати внимание, если бы нас Бог любил так, как мы любим друг друга, скажите, мы были бы на этом месте? Мне кажется, наверное, нет. Поэтому, Боже, помоги нам любить Тебя так, как Ты возлюбил нас. И поэтому Христос сказал, любите друг друга так, как я возлюбил вас. Это святая, благословенная обязанность. Но обязанность я в хорошем смысле имею в виду. Господи, вот так мне помоги любить. Не получается? Склоняй колени. Господи, благослови моих братьев, моих сестер, и стареньких, и молодых, и слабых, и сильных. И даже кто-то упал и потерялся. Господи, верни его назад. Димас оставил меня, возлюбив нынешний век. Мы можем понимать, это Димас, он в мир пошел туда, ему нужен мир. А давайте прислушаемся так повнимательней, с какой скорбью, с каким переживанием, с какими слезами, говорит, он оставил меня. Он не говорит о своем состоянии бедности, что я вот один или еще что-то. Нет, он оставил меня. Он понимает, что Димас в этом мире погибнет. Димас оставил. Вспоминайте за него. Может быть, кто-то встретит его. Скажите ему, что Бог тебя любит. Спасайся, Димас, от рода сего развращенного. С какой скорбью Христос смотрел на Иерусалим и заплакал. Сколько раз я хотел собрать тебе птица, как собирают тебе птенцов. Но там столько всякого разврата, сколько всякого греха. Священники стоят, они там все, что они только не делают. Он любит это. И сегодня Бог любит свой народ. Слава Ему. Слава Господу, что Божий народ, Израиль, остается Божьим народом. В минуту гнева Он оставил, но великою милостью примет. Так и мы сегодня, друзья мои, по милости Господа не исчезли. Но помоги, чтобы эта милость наша, друзья, привела нас в более глубокое служение Господу. Чтобы не было так, как последние дни, они стали уже не такие, как первые. Если в лучшей степени, да, как написано, твои последние дни лучше, чем первые, это хорошо. Но если, как в Ефесской церкви, сохрани нас, Господь, от этого. Поэтому вот так Господь нас возлюбил. И теперь Господь смотрит, а как мы возлюбили? Как мы возлюбили путь Христов, как мы возлюбили эту истину, как мы возлюбили вот этот дом, который есть, и как мы полюбим, если отсюда нас погонят те же самые леса, в которых мы собирались. И так это было. Слава Богу, друзья мои. Но там, когда любишь друг друга, я хочу сказать, не смотришь на вот это что-то внешнее, а больше смотришь, увидел брата или сестру. Слава Богу. Я когда уверовал, первый раз в лес приехал туда, говорят, надо помазаться там от комаров. Да что там мазаться? Мне не надо ничего. Я как налетели, помазался, но счастливые были, друзья. Не потому, что там всегда было хорошо, там, к примеру, мягко, нет. Но там мы встречались друг с другом. И это было хорошо.
И поэтому однажды Христу сказали: видишь, какие камни красивые, как и что и чего. Он даже не придал этому значения. А там не было любви. Там не было взаимоотношений между святыми. Не было там. Там этого не было. И поэтому Христу было очень скорбно. Я буду заканчивать, друзья, маленький такой пример из Библии. Одна бедная женщина, которая особо ничего и не имела, только 2 лепты, она пришла и положила в храм. Она положила не потому, что должна, не потому, что так надо, а потому, что она Бога любила. А как же ты? А что ты будешь кушать сегодня? О чем ты будешь думать завтра? Я Бога люблю, я Ему положу. И я думаю, что все мы не сомневаемся, что после того, когда она пошла оттуда, Бог сказал своим ангелам: сопроводите ее. Сопроводите ее до конца. Как та вдова отдала первое, лучшее пророку. А Бог там позаботился. Слава Ему. Каждый не о себе заботится, а о другом. Пусть ближнему будет лучше, как все время сделал Даниил, когда ему предлагали хорошие должности, прочее. А он говорит: пусть мои братья, пусть мои друзья, им выдели это, пусть они трудятся. Как в природе бывает всякое соревнование, кому лучше, кому быстрее спеть, кому проповедовать, куда поехать, где сесть лучше, где удобнее, как и что еще, лишь бы мне было хорошо. А Даниил: нет, я здесь останусь, а пусть они, Анания, Азария, Мисаил, которых переименовали, пусть они трудятся, пусть они у тебя будут. Он не искал это первенство, а он искал, чтобы ближнему было хорошо. Для того, чтобы нам было хорошо, друзья, наши братья в тюрьмах и сестры сидели, чтобы мы сегодня сидели на лавочках. Они сидели на нарах. Ради тебя и ради меня Христос пошел на крест, чтобы мы сегодня могли сказать: Господи, слава Тебе, аллилуйя Ему. Он нас так возлюбил. Поэтому помоги, чтобы, Господи, Твоя любовь не просто приходила сюда, а чтобы она отсюда выходила. И чтобы было видно, что Христос среди этого народа, что Христос с этим народом идет, что Христос через этот народ говорит, действует. Люди потянутся там, где огонь горит. Написано: большие воды не могут потушить любви, и реки не зальют ее. А как часто порой маленький ветерок, и уже все, взаимоотношения испортились. Уже что-то не так, еще больших вод нету, только чуть-чуть, немножко какой-то ручеек. Сохрани нас, Господь, от этого. И поэтому Иуда, заканчивая послание, говорит: вы, возлюбленные, назидая себя на святейшей вере вашей, молясь Духом Святым, сохраняйте себя в любви Божией, ожидая милости не для земной жизни, а для вечной жизни. Да благословит нас в этом Господь. На такой ноте хочется закончить и помолиться нашему Господу. Аминь.